Привет, меня зовут Вячеслав Бойко и компания Ремонт. Сейчас мы начинаем новый ремонт в трехкомнатной квартире, 60 квадратных метров. Начинаем мы с демонтажа, проверяем плоскостя стен, пробиваем их лазером, демонтируем почти всю штукатурку, а там посмотрим. Следующий этап наших работ – это штукатурка стен. Ну, в принципе, больше ничего не нужно. Поехали, покажу, как это делается.